виден храм, виден одинокой. Вдруг метелится кругом, снег валит кулаками, черный вран, свистя крылом, мчится над санями. Вещий стон гласит печаль, кони торопливы, чутко смотрит в темную даль, воздымая гривы. В конце 1811 года, в эпоху нам достопамятную, жил в своем поместье Ненарадове добрый Гаврила Гаврилович Р. Во всей округе он славился гостеприимством и радушием. Соседи поминутно ездили к нему поесть, попить, поиграть по 5 копеек в бастон с его женой Прасковьей Петровною, а некоторые для того, чтобы поглядеть на дочку их, Марью Гавриловну, стройную, бледную и 17-летнюю девицу. Она считалась богатую невестою, и многие прочили ее за себя или за сыновей. Мария Гавриловна была воспитана на французских романах и, следственно, была влюблена. Предмет избранный ею был отставной армейский прапорщик, находившийся в отпуску в своей деревне. Само по себе разумеется, что молодой человек пылал равную страстью, и что родители его любезной, заметя их взаимную склонность, запретили дочери о нем и думать, а его принимали хуже, нежели отставного заседателя. Наши любовники были в переписке, и всякий день видались наедине в сосновой роще или у старой часовни. Там они клялись друг другу в вечной любви, сетовали на судьбу и делали различные предположения. Переписываясь и разговаривая таким образом, они, что весьма естественно, дошли до следующего рассуждения. Коли мы друг без друга дышать не можем, а воля жестоких родителей препятствует нашему благополучию, то нельзя ли нам будет обойтись без нее? Разумеется, что эта счастливая мысль пришла сперва в голову молодому человеку, и что она весьма понравилась романтическому воображению Марии Гавриловны.
Наступила зима, но переписка сделалась тем живее. Владимир Николаевич умолял ее предаться ему. В каждом письме умолял ее, умолял венчаться тайно, скрываться несколько времени, потом броситься к ногам родителей, конечно же, которые будут тронуты героическим постоянством несчастья любовников, и непременно скажут им: дети, придите в наши объятия. Марья Гавриловна долго колебалась. Множество планов побега было отвергнуто. Наконец, она согласилась. В назначенный день она должна была не ужинать и удалиться в свою комнату под предлогом головной боли. Девушка ее была в заговоре. Обе они должны были выйти в сад через заднее крыльцо, за садом найти готовые сани, садиться в них и ехать за 5 верст от Ненарадова в село Жадрино, прямиком в церковь, где уж Владимир должен был их ожидать. Накануне решительного дня Марья Гавриловна не спала всю ночь. Она укладывалась, увязывала белье и платье, написала длинное письмо к одной чувствительной барышне, ее подруге, другое — к родителям. В этом письме она прощалась с ними в самых трогательных выражениях, извиняла свой проступок неодолимою силою страсти и оканчивала тем, что блаженнейшей минутою почтет она ту, когда будет позволено ей броситься к ногам дрожайших ее родителей. Запечатав оба письма тульской печаткой, на которой были изображены 2 пылающих сердца с приличной надписью, она бросилась на кровать и заснула. Но и тут ужасные мечтания поминутно ее пробуждали. То казалось ей, что в самую минуту, когда она садилась в сани, чтобы ехать венчаться, отец останавливал ее, с мучительной быстротою тащил ее по снегу и бросал в темное бездонное подземелье, и она стремглав летела с неизъяснимым замиранием сердца. То видела она Владимира, лежащего на траве, бледного, окровавленного. Он умолял ее пронзительным голосом поскорее обвенчаться с ним. Другие безобразные, бессмысленные видения неслись перед ней одно за другим. Наконец она встала бледнее обыкновенного и с непритворной головной болью. Отец и мать заметили ее беспокойство, их нежная заботливость и беспрестанные вопросы: «Что с тобой, Маша? Не больна ли ты, Маша?» раздирали ее сердце. Она хотела их успокоить, казаться веселою и не могла. Наступил вечер. Мысль, что уже в последний раз провожает она день посреди своего семейства, стесняла ее сердце. Она была чуть жива. Она втайне прощалась со всеми особами, со всеми предметами ее окружавшими. Маша должна была навсегда оставить родительский дом. Ведь уже все до самых мелочей, уже все было готово. Она должна была навсегда оставить свою комнату, свою тихую, девическую жизнь.
На дворе была метель. Ветер выл, ставни тряслись и стучали. Все ей казалось угрозой и печальным предзнаменованием. Скоро в доме все утихло и заснуло. Маша окуталась шалью, надела теплый капот, взяла в руки шкатулку свою, вышла на заднее крыльцо. Служанка шла за нею и несла за нею 2 узла. Они сошли в сад. Метель не утихала. Ветер дул навстречу, как будто силясь остановить молодую преступницу. На дороге сани уже дожидались их. Лошади, прозябнув, стояли на месте. Кучер Владимира расхаживал перед оглоблями, удерживая ретивых. Он помог барышне и ее девушке усесться, уложить ее узлы и шкатулку, взял вожжи, и лошади полетели. Поручив барышню попечению судьбы и искусству тережки кучера, обратимся к молодому нашему любовнику. Целый день Владимир был в разъезде. Утром был он у жадринского священника, на силу с ним уговорился. Потом поехал искать свидетелей между соседними помещиками. Первый, кому явился он, был отставной 40-летний корнет Дравин. Согласился с охотой. Это приключение, уверял он, напоминало ему прежнее время и гусарские проказы. Он уговорил Владимира остаться у него отобедать и уверил его, что за другими 2 свидетелями дело не станет. И действительно, после обеда к нему явились землемер Шмидт в усах и шпорах и сын капитана-исправника, мальчик лет 16, недавно поступивший в Ланы. Они не только предлагали и принимали его предложение, но и даже клялись ему в готовности жертвовать для него жизнью. Владимир обнял их с восторгом и поехал домой приготовляться. Уже давно смеркалось. Он отправил своего надежного Терешку в Ненарадово со своей тройкой и с подробным обстоятельным наказом. А для себя велел запречь всего лишь 1 лошадь в одни маленькие сани, и один без кучера отправился в Жадрино, куда часа через 2 должна была приехать Марья Гавриловна. Дорога ему была знакома, а езды всего-то 20 минут. Но как только он выехал за околицу в поле, поднялся ветер, и сделалась такая метель, что он ничего не взвидел. В 1 минуту дорогу занесло. Окрестность исчезла во мгле мутной и желтоватой, сквозь которую летели белые хлопья снега. Небо слилось с землей. Владимир очутился в поле и напрасно хотел снова попасть на дорогу. Лошадь чуть ступала и ступала на удачу. Поминутно то въезжала на сугроб, то проваливалась в яму. Сани поминутно опрокидывались. Владимир старался только не потерять настоящего направления, но ему казалось,
Казалось, что уже прошло более получаса, а он не доезжал еще до Жадринской рощи. Прошло еще около 10 минут, рощи было не видать. Владимир ехал полем, пересеченный глубокими оврагами. Метель не утихала, небо не прояснялось. Наконец он увидел, что едет не в ту сторону. Владимир начал припоминать, соображать и уверился, что должно было ему взять вправо. Он поехал вправо, лошадь его чуть ступала. Он ехал, а полю не было конца. Все сугробы до овраги. Поминутно сани опрокидывались, поминутно он их подымал. Время шло, Владимир начинал сильно беспокоиться. Наконец, в стороне что-то стало чернеть. Владимир повернул туда. Приближаясь, увидел он рощу. «Слава Богу!» — подумал он. «Теперь близко». Он поехал дальше, поехал мимо рощи, поехал, надеясь тотчас попасть на знакомую дорогу или объехать рощу кругом. Жадрина находилась тотчас за нею. Скоро он нашел дорогу, въехал во мрак дерев, обнаженных зимою. Ветер здесь не мог свирепствовать, дорога была гладкая, лошадь ободрилась, и Владимир успокоился. Но он ехал, а Жадрина было не видать, рощи не было конца. Владимир с ужасом увидел, что он заехал в незнакомый лес. Мало-помалу деревья начали редеть, и Владимир выехал из лесу. Жадрина было не видать, должно было быть уже около полуночи. Слезы брызнули из его глаз. Он поехал на удачу. Погода тем временем утихла, тучи расходились, и перед ним лежала равнина, усланная белым волнистым ковром. Ночь была довольно ясна. Он увидел невдалеке деревушку, состоящую из 4 или 5 дворов. У первой избушки он выпрыгнул из саней, подбежал к окну и стал стучаться. Через несколько минут деревянный ставень поднялся, и старик высунул свою седую бороду. «Что тебе надо?» «Жадрина далеко ли?» «Жадрина далеко ли?» «Да, далеко ли?» «Да недалече. Верст 50 будет». При всем ответе Владимир схватил свои волосы руками и остался недвижим, как человек, приговоренный к смерти. «Можешь ли ты, старик, хотя бы дать мне несколько лошадей?» «Да какие у нас лошади? Дай мне хотя бы проводника, я заплачу ему, сколько ему будет угодно». «Погоди, постой, я тебе сына вышлю, он тебе проводит». Ворота заскрипели, парень вышел с дубиной и пошел вперед, то утаскивая, то разыскивая дорогу, занесенную снеговыми сугробами. «Который час?» — спросил его Владимир. «Да уж скоро рассвенет», — отвечал молодой мужик. Владимир не говорил уже ни слова. Петухи пели, уже было светло, как достигли они Жадрина. Церковь была заперта. Владимир заплатил проводнику и поехал на двор к священнику. На дворе тройки его не было. Какое известие ожидало его! Обратимся к добрым ненарадовским помещикам и посмотрим, что-то у них делается. А ничего. Старики проснулись и вышли в гостиную. Гаврила Гаврилович в колпаке и байковой куртке, Прасковья Петровна в шлафорке на вате. Подали самовар. Гаврила Гаврилович попросил девчонку узнать от Марии Гавриловны, каково ее здоровье и как она почивала. Девчонка воротилась, объявляя, что барышня почивала дурно, но что ей теперь легче, и что она сейчас придет в гостиную. В самом деле, дверь отворилась, и Марья Гавриловна подошла здороваться с папенькой и с маменькой. «Что твоя голова, Маша?» — спросил Гаврил Гаврилович. «Хорошо, папенька».
«Ты, верно, Машенька, вчера все горела», — сказала Прасковья Петровна. «Наверно, маменька». День прошел благополучно, но в ночь Маша занемогла. Послали в город за лекарем. Он приехал к вечеру и нашел больную в бреду. Открылась сильная горячка, и бедная больная 2 недели находилась у края гроба. Никто в доме не знал о предположенном побеге. Письма, накануне ей написанные, были сожжены. Горничная никому ничего не рассказывала, опасаясь гнева господ. Священник, отставной корнет, усатый землемер и маленький улан были скромны, и недаром. Терешка-кучер никогда ничего никому не высказывал, даже во хмелю. Таким образом, тайна была сокрыта более чем полудюжиной заговорщиков, но Марья Гавриловна сама в беспрестанном бреду высказывала свою тайну. Однако же ее слова были несравнимы ни с чем, что мать, не отходившая от ее постели, могла лишь понять только то, что она смертельно влюблена во Владимира Николаевича, и что, видимо, любовь является причиной ее болезни. Она посоветовалась со своим мужем, с некоторыми соседями, и все единогласно решили, что уж такова судьба Марьи Гавриловны, что жениха конем не объедешь, что жить не с бедностью, а с человеком, и так далее и тому подобное. Нравственные поговорки бывают удивительно полезны тогда, когда мы сами мало что можем выдумать себе в оправдание. А между тем барышня стала выздоравливать. Владимира давно не было у них дома. Он был напуган обыкновенным приемом. Положили послать за ним и объявить ему нежданное счастье – согласие на брак. Но каково было их удивление, когда в ответ на приглашение они получили от него полусумасшедшее письмо. Он объявлял им, что нога его не будет никогда в их доме, и просил забыть о несчастном, для которого лишь смерть остается единую надеждой. Через несколько дней они узнали, что Владимир уехал в армию. Это было в 1812 году. Долго не смели об этом объявить выздоравливающей Маше. Она никогда не упоминала о Владимире. Несколько месяцев уже спустя, нашед его имя отличившихся и тяжело раненых под Бородином, она упала в обморок. И боялись, что горячка бы снова ее не возвратилась. Но, слава Богу, горячка не напомнила о себе и не имела последствий. Другая печаль посетила ее. Гаврила Гаврилович скончался, оставив ее наследницей всего своего имения. Но наследство не утешало ее. Она разделяла искренне горесть бедной Прасковьи Петровны, клялась никогда с ней не расставаться. Они обе оставили Ненарадово, место печальных воспоминаний, и поехали жить в Энское поместье. Женихи кружились и тут около милой и богатой невесты, но она никому не подавала и малейшей надежды. Мать иногда уговаривала ее выбрать себе друга, но Марья Гавриловна качала головой и задумывалась.
Владимир уже не существовал. Он умер в Москве накануне вступления французов. Память ей казалась священной. Она берегла все, что могло его напомнить. Книги, им некогда прочитанные для нее, ее рисунки, ноты и стихи, написанные и переписанные для нее. Соседи, узнав обо всем, дивились ее постоянству и с любопытством ожидали героя, долженствовавшего, наконец, восторжествовать над печальной верностью этой девственной Артемизы. Война со славой была кончена. Полки наши возвращались из-за границы. Народ бежал им навстречу. Музыка играла завоеванные песни. Вив Хенрик Ватер, тирольские вальсы и арии Шагонда. Офицеры, ушедшие в поход отроками, возвращались, послушав на бранном поле, обвешанные крестами. Весело разговаривали между собой, поминутно вмешивая то немецкие и французские слова. Время незабвенное, время славы и восторга. Как упоительно звучало слово «Отечество», как соединяли вы вместе сердца и соединяли вы их вместе с нашим государем. А для него какая была минута! Женщины, русские женщины были тогда бесподобны. Обыкновенная холодность их исчезла. Восторг их был истинно упоителен, когда, встречая победителей, кричали они «Ура!» и в воздух чепчики бросали. Но кто из офицеров того времени не сознается, что русской женщине он обязан был лучшей, драгоценнейшей наградою? В это блистательное время Марья Гавриловна жила с матерью в Энской губернии и не видала, как обе столицы праздновали возвращение войск.
Но, возможно, в уездах и деревнях общий восторг был еще сильнее. Появление в сих местах офицера было для него настоящим торжеством, и любовнику во фраке было плохо в его соседстве. Мы уже сказывали, что, несмотря на ее холодность, Марья Гавриловна все по-прежнему была окружена искателями, но все должны были отступить, когда явился в ее замке раненый гусарский полковник Бурмин с Георгием в петлице и с интересной бледностью, как говорили тамошние барышни. Ему было около 26 лет. Он приехал в отпуск в свои поместья, находившиеся по соседству деревни Марьи Гавриловны. Марья Гавриловна очень его отличала. При нем обыкновенная задумчивость ее оживлялась. Нельзя было сказать, чтобы она с ним кокетничала, но поэт, заметив ее поведение, сказал бы: если это не любовь, то что же? Бурмин был в самом деле очень милый молодой человек. Он имел именно тот ум, который нравится женщинам. Ум приличия и наблюдения, безо всяких притязаний и беспечно насмешливый. Поведение его с Марьей Гавриловной было просто и свободно, но что бы она ни сказала или ни сделала, душа и взоры его так за нею и следовали. Он казался нрава тихого и скромного, но молва уверяла, что некогда он был ужасным повесою, и это не вредило его во мнении Марьи Гавриловны, которая, как и все молодые дамы вообще, с удовольствием прощала ему шалости, которые обнаруживали смелость и пылкость характера. Но более всего, более его нежности, более приятного разговора, более интересной бледности, более перевязанной руки — молчание. Молчание молодого гусара более всего подстрекало ее любопытство и воображение. Она не могла сознаваться в том, что она ему очень нравилась. Вероятно, и он со своим умом и опытностью тоже мог уже заметить, что он отличал ее, и она его тоже, но каким же образом она до сих пор не видала его у своих ног и не слышала от него никакого признания? Что удерживало его? Робость, неразлучная с истинной любовью? Это было для нее загадкой. Подумав хорошенько, она решила, что именно робость была единственной причиной, и положила ободрить его еще большей внимательностью и по обстоятельствам даже нежностью. Она приуготовляла развязку самую неожиданную и с нетерпением ожидала минуты романтического объяснения. Тайна, какого рода ни была бы, очень всегда тягостна женскому сердцу. Ее военные действия принесли желаемый успех. По крайней мере, Бурмин впал в такую задумчивость, и его черные глаза с таким огнем останавливались на Марье Гавриловне, что решительная минута казалась уже близка. Соседи говорили уже о свадьбе как о деле решенном, а добрая Прасковья Петровна радовалась, что дочь ее наконец-то нашла себе достойного жениха. Старушка сидела однажды одна в гостиной, раскладывая гран-пасьянс, как Бурмин вошел в комнату и тотчас осведомился о Марье Гавриловне. «Она в саду», — отвечала старушка. «Пойдите к ней, а я вас буду здесь ожидать». Бурмин пошел, а старушка перекрестилась и подумала: авось дело сегодня же и кончится. Бурмин нашел Марью Гавриловну у пруда, под ивою, с книгой в руках и в белом платье, настоящую героиню романа. После первых вопросов Марья Гавриловна нарочно перестала поддерживать разговор, усиливая таким образом взаимное замешательство, от которого можно было избавиться лишь только внезапным и решительным объяснением. Так и случилось. Бурмин, чувствуя затруднительность своего положения, объявил, что давно искал случай открыть ей свое сердце и потребовал минуты внимания. Марья Гавриловна закрыла книгу и потупила глаза в знак согласия. «Я вас люблю», — сказал Бурмин. «Я вас люблю страстно.
Марья Гавриловна покраснела и опустила голову еще ниже. Я поступил неосторожно, предаваясь милой привычке видеть и слышать вас ежедневно. Теперь уже поздно противиться судьбе моей. Воспоминание о вас, ваш милый, несравненный образ отныне будет всегда мучением и отрадой жизни моей. Но мне остается исполнить еще одну тяжелую обязанность. И открыть перед вами ужасную тайну и положить между нами непреодолимую преграду. Но она всегда существовала, прервала живостью Марья Гавриловна. Я никогда не смогла бы быть вашей женою. Я знаю, отвечал Бурмин. Я знаю, что некогда вы были замужем, но смерть и 3 года сетований. Послушайте, милая Марья Гавриловна, добрая, милая, не старайтесь меня лишить последней надежды, мысль, чтобы вы бы были моею. Это было бы замечательно. Не молчите, молчите ради Бога. Вы терзаете меня. Я несчастнейшее создание. Я женат. Марья Гавриловна с удивлением на него взглянула. «Я женат», — продолжал Бурмин. «Я женат уже 4-й год и не знаю, кто моя жена, как ее зовут и должен ли свидеться с нею когда-нибудь». «Что вы говорите?» — сказала Марья Гавриловна. «Как это странно! Продолжайте, я расскажу после, но продолжайте, сделайте милость!» В начале 1812 года я спешил в Вильню, где находился наш полк. Приехав однажды на станцию поздно вечером, я велел было поскорее закладывать лошадей, как вдруг сделалась и поднялась ужасная метель, и смотрители-ямщики советовали мне повернуть и не ехать, переждать. Я их послушался, но непонятное беспокойство овладело мною. Казалось, кто-то меня так и толкал. Между тем метель не унималась, я не вытерпел, приказал опять закладывать и поехал в самую бурю. Ямщику вздумалось ехать рекой, что должно было нам сократить путь 3 верстами. Берега были занесены. Ямщик поехал мимо того места, где выезжали мы на дорогу, и таким образом очутились мы в незнакомой стороне. Буря не утихала, а я увидел огонек и велел ехать туда. Приехали в деревню. В деревянной церкви был огонь. Церковь была отворена, за оградой стояло несколько саней. По паперти ходили люди. «Сюда! Сюда!» — закричало несколько голосов. Я велел ямщику подъехать. «Помилуй, где ты замешкался?» — сказал мне кто-то. «Невеста в обмороке, поп, не знает, что делать. Мы уже готовы были ехать назад. Выходи же скорее!» Я молча выпрыгнул из саней и вошел в церковь, освещенную 2 или 3 свечами.
Девушка сидела на лавочке в темном углу церкви. Другая терла ей виски. «Слава Богу!» — сказала эта. «На силу вы приехали. Чуть было вы барышню не уморили». Старый священник подошел ко мне с вопросом: «Прикажете начинать?» «Начинайте, начинайте, батюшка», — рассеянно ответил я. Девушку подняли. Она мне показалась не дурна. Какая непростительная, непонятная ветреность! Я встал подле нее перед налоем. Священник торопился. Трое мужчин и горничная поддерживали невесту и заняты были только ею. Нас обвенчали. «Поцелуйтесь», — сказали нам. Жена моя обратила ко мне свое бледное лицо. Я хотел было ее поцеловать. Она вскрикнула: «Ай, не он! Не он! Не он!» и упала без памяти. Свидетели устремили на меня свои испуганные глаза. Я повернулся, вышел из церкви безо всякого сопротивления, бросился в кибитку и закричал: «Пошел!» Закричала Марья Гавриловна: «И вы не знаете, что сделалось с бедной вашей женой?» «Не знаю», — отвечал Бурмин. «Не знаю, как зовут деревню, где я венчался, не помню, с которой станции приехал. В то время я так мало полагал важности в преступной моей проказе, что, отъехав от церкви, заснул и проснулся уже на 3-й станции. Слуга, бывший со мной, тогда умер, так что я не имею и надежды отыскать ту, над которой подшутил я так жестоко, и которая так жестоко теперь отомщена. Боже мой! Боже мой! Так это были вы? И вы не узнаете меня?» Бурмин побледнел и бросился к ее ногам.
Музыкальные иллюстрации Георгия Свиридова к повести Александра Сергеевича Пушкина «Метель» для вас сегодня исполнил Объединенный оркестр русских народных инструментов, детская музыкальная школа номер 2 города Тамбова и колледжа Тамбовского государственного музыкально-педагогического института имени Сергея Васильевича Рахманинова. Художественные руководители Алексей Моргунов и Алексей Артемьев. Дирижер Алексей Моргунов. Повесть Александра Сергеевича Пушкина читал актер Тамбовского молодежного театра Павел Шишлянников. Дорогие зрители, благодарим всех за внимание и вновь ждем встречи с вами в нашем театре.